приходит весна, и приходят затраты, приходят большие ремонты, капиталовложения, которых особо, если честно, то и нет. Много чего надо делать уже по машине. Сейчас расскажу, что и как. Бэха вот такая красивая, вся чистенькая. Был просто пушечка, да? Ветер гребаный. Смотрите, ох. БНВ. Скрипит что-то сзади, то ли амортер, то ли, блин, сайлентблок. Ну, наверное, сайлентблок. Прошло где-то месяц, может чуть больше, там 2. Погода поменялась, стало сухо и снова начало скрипеть. Тогда, когда шприцом маслом фигачили туда, то вроде перестало, все было нормально. То ли оно обратно там водой вымылось, я не знаю как там. Ну, короче, сейчас берем просто универсальную смазку силиконовую и попробуем нафигачить во все места. И заодно посмотрим на редукторе, слазит вот та защита или не слазит, потому что кто-то говорил, что там типа штопорного кольца уже нет, оно будет слетать, короче, и все такое. Ну, полезли, я приехал на яму, сейчас полезли, посмотрим с вами вместе, самому интересно. Сейчас покажу, как скрипит. Бывает, конечно, сильнее. Так, что у нас тут? Ничего не потрескалось, ничего не повылазило. Вроде нет. С этой стороны тоже вроде все хорошо. Ну-ка, стойка стаба. Нормально. Вот эту вот стойку стаба я менял. Дешевая. Ну, блин, нормально еще. Рулевые, рычаги. Ну, короче, передок. Может, какие-то втулочки где-то нужно будет поменять. Вот так пока вроде норм. Что тут сзади? Такс. У нас с этой стороны. Тут, короче, еще под амортером есть такая вот резиновая фигня. И она часто рассыпается. Вот здесь вот амортер вкручивается. И там стоит такая резиновая фигня. Не знаю, как она называется, на которую ставится амортизатор. И она бывает тоже трескается, там разваливается. Начинает то ли скрипеть, то ли еще что-то. На редукторе, вот смотрите, защита на месте. Не слетела, так как и здесь. Значит, все хорошо. Так, что же у нас тут скрипит тогда? Такими попробуем. Ну, короче, дело к ночи. Не знаю, что скрипит. Напшикать вот сюда попробовать что-то, хотя оно туда вряд ли залезет. Вот в эту вот резинку.
Вот под амортером вот такая есть фишка тоже. Тут оно вроде целое. Может и нет. Это нужно было смотреть, когда взяли амортер. А тут что-то оно скрипит. Оно видно, там не видно его. Вот эту фигню вот. Целая она или нет? О, вот здесь вот лучше видно. Короче, понятно, здесь вот так вот. Теперь нужно также посмотреть, как с той стороны. Наверное, это оно скрипит больше всего. Такая резиновая подушка, на которую вставляется амортер. Простите за перевернутую картинку, но иначе не подлезть. Вот говнюк. Да, это резинка вот эта вот. Она треснула. Она просто оборвана, видите? Вот эта резинка. Понятно. Хуже уже точно не будет. Или будет. Значит, быстрее пройдет процесс замены того же сайлента. И не спешите там бомбить в комментах по поводу этого конченного ремонта там и все остального. Это все временные меры. Дальше будет лучше. Ну, в смысле, будет ремонт. Сейчас пока немножечко надо разобраться кое с чем. А дальше начнем ремонтировать BMW нормальными запчастями, а не вот таким вот. Тем более оно еще не стучит, просто скрипит. Пусть себе скрипит. Сейчас, короче, я уже начинаю составлять список того, что я буду делать. В первую очередь это замена масла, замена фильтра. Потому что уже как бы проехал там почти 10 тысяч, там 8 с чем-то, уже почти 9, короче, неважно. И буду менять масло Ровас, типа на том, на чем я ездил, типа говно. Поэтому буду менять на Coron Oil. Еще точно не знаю какое. Синтетика однозначно, но там, не знаю, там разные какие-то подвиды есть. Мне сказали, что Coron Oil типа намного лучше, чем то, что я лью, там Ровас и все остальное. Если кто льет, напишите, какое вы льете масло из недорогих. Может, что-то есть получше, чем Coron Oil. И тоже по цене, сколько оно стоит. Сюда нужно там 5 литров. На доливку, в принципе, мне-то и не надо, оно не жрет. Составляем список. Это масло, фильтр. Еще нужно мне заменить ремкомплект в замке в двери, потому что не открывается дверь, нужно снутри открывать только. Там сломался такой пыптик маленький. Ну, короче, кто смотрел, тот видел. Есть видео на канале, как я разбирал замок и ремонтировал. Поэтому я обязательно куплю этот ремкомплект. Он там стоит что-то 250 гривен, по-моему. Я его закажу и сам все как бы поменяю. Замок я менять не буду. Кто-то там менял замок, это, блин, очень дорого. Плюс еще хочу заменить все колодки в круг. Не знаю, сколько это стоит, но думаю, что может гривен там 700-800 до 1000. Короче, напишите, если что, потому что на больше я не рассчитываю. Напишите, какие колодочки получше. И, в принципе, по передку
Нужно смотреть, может где-то втулки какого-то стабилизатора немножечко подстукивает, потому что так больше ничего не стучит. И еще сзади вот тот сайлентблок, что скрипит. Не знаю, сколько он стоит, но, наверное, придется его, скорее всего, менять. И также амортеры, они меняются в паре. Либо же я найду один хороший, бэушный с какой-то разборки. Потому что как бы у меня правый оригинал, а задний там наварено, нужно заменить. Подписывайтесь на канал, обязательно пишите комментарии. Если что-то можете посоветовать, пишите, я все читаю. Плохие комменты, там, обзывать и все остальное можете не писать, потому что сразу в бан. Маты вообще не обсуждается, короче. Пишите меньше матов. Во-первых, YouTube их сейчас блокирует. Я их даже иногда не вижу, никто их не увидит. Во-вторых, я их буду убирать тоже. Ну, короче, вот такое. Поставьте колокольчик там, чтобы не пропускать новые видео. Будет много видео по бэхе. Хочу разобрать еще салон. Я показывал, как снимать задние сидухи. Теперь хочу снять передние сидухи. Полностью все пропылесосить. Сделать типа такую химчистку салона. Много спрашивали, как снять там передние сиденья. Очень интересно. Там ничего сложного нет. Нужно отключать фишки. Откручиваешь, снимаешь, вытаскиваешь и все. Просто хочу показать, что там динамик под низом, там все вот эти штекера на мат присутствия, на подушку безопасности и все остальное, как оно отключается. Ну, короче, смотрите видео на канале. По поводу ручки никто не написал, нужна ручка КПП. Ни у кого нет. В хорошем состоянии такой, как у меня, на 6 передач. И целая, желательно красивая. Если что, куплю. Если есть какие-то вопросы, задавайте, стараюсь всем отвечать. Всем огромной удачи и пока.